Добрый день, вы находитесь на канале магазина на дровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится отопительный печь-камин АК от компании Мета. Снимаем обзорное видео. Мета — это небольшой отопительный печь-камин с максимальной мощностью 6 киловатт. В топочной дверке печи-камина 3 стекла, большое центральное и 2 поменьше боковых. Ручка на топочной дверке находится слева, петли справа. С обратной стороны топочная дверка по периметру уплотнена негорючим шнуром. Стекла в топочную дверку крепятся с помощью точечных креплений. Между стеклом и корпусом дверки проложен негорючий шнур. Топка печей каминов АК стальная. Топка по периметру закрыта шамотным кирпичом. Снизу на топке чугунная колосниковая решетка. Сверху находится отбойник пламени печи камина. Снизу под топочной дверкой находится выдвижной зольный ящик. Выдвижной зольный ящик также имеет заслонку для регулировки подачи воздуха в нижнюю часть топки печи. Место примыкания зольного ящика к корпусу печи уплотнено негорючим шнуром. Для создания воздушной завесы, которая предотвращает загрязнение стекла, используется вот этот рычажок для регулировки потока воздуха. Патрубок для подключения дымохода штатно находится сверху. Диаметр патрубка и диаметр подключаемого дымохода к печи-камине АК 150 мм. Слева и право от патрубка находятся вырезы для выхода нагретого воздуха. Печь-камин АК с левой и правой стороны декорирована керамическими плитками. Керамические плитки при необходимости можно заменить. На задней стенке печи камина АК мы видим заглушку. Эта заглушка снимается в случае необходимости подключения дымохода на задней стенке. Для этого патрубок переставляется на заднюю стенку, предварительно заглушка снимается. Также на задней стенке находится бирка с информацией о печи-камине. Получить более подробную информацию о печи-камине АК, приобрести печь-камин АК, либо заказать ее установку можно на нашем сайте на дровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина в описании под видео. Ставьте лайки, оставляйте ваши комментарии, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. Спасибо за внимание, до свидания.